Ребят, всем привет-привет! Надеюсь, меня будет сегодня слышно. У нас сегодня ужасный ветер, прям сильнейший. Вот. И сейчас с утра уже пойду подыщу место временное, а куда перенести все вот эти вот тюки на задний двор. Сейчас пойду постелю поддоны там и будем перетаскивать тюки туда, складывать пока. Потом уже, когда Игорь приедет, с ним уже посмотрим, где мы сделаем капитальный синий, в каком углу, так сказать, нашего участка. И уже потом перекантуем с ним на постоянное место. Ну, я просто не хочу, чтобы они здесь у меня все лежали посреди двора. Ну что, приступим. Так, все, уложила. В общем, я вот здесь вот 3 поддончика возле душа. Душем мы уже не пользуемся, уже прохладно в нем купаться. И сейчас сюда перенесу и сложу здесь пока всю солому. А потом уже решим, куда мы с Игорем будем переносить. Все, вот так вот сейчас будем по одному грузить и перевозить, слаживать там, потому что он по 20 килограмм каждый, плюс-минус. И как бы не особо хочется их на пузе тягать. Все, вот так вот мы его сложили здесь. Ой, бедный детеныш, спрятался от Васюшки. Маруся, ты спряталась, да, чтобы тебя Васька не трогала. Все, вот так вот получилось. В общем, 3 ряда, по 2 тюка, ну и последние вот 2 наверху лежат. Просто всю конструкцию держат. В общем, вот так вот как-то у нас вышло. Но здесь это пока будет временное решение. Вот, жду, пока освободится Игорь. Уже с ним вместе выберем место постоянное. Обустроим его, застелим поддоны, не поддоны, выкосим, выпилим, в общем, все, что нужно будет. И уже, а потом уже с ним вдвоем туда его перетащим. Так вот, в общем-то, выходит. Ветруганище прямо у нас сегодня сильнейший. Кстати, кто там нашего козла вечно теряет? Вон он стоит, пасется. Степашка наш. Да. Вот он стоит, красавчик. Так, ну что, я опять снова в погребе. Он уже просох. Ну, вот видите, немножко побелел, но все равно не то, что я хочу. Поэтому сейчас уже загасила еще одно ведро звездки, уже вылезу, покажу вам. Вот. И сейчас полезем вторым кругом все это белить. Надеюсь, вторым слоем будет белить немножечко полегче. Так как когда первым слоем белили, такое ощущение, что стены были все жирные. И для того, чтобы ее промазать, этот кирпич, нужно было щетка, ну, раза 3, 4, 5 провести туда-сюда, капитально. Вот, видите, в некоторых местах даже видно, вот, что она как скатывалась, эта вся побелка. Вот, видите. Поэтому сейчас полезем сюда и будем вторым слоем все еще раз хорошо пробеливать. Я с ведра полностью всю звездку выбила старую. Открыла свежий пакет, заварила новенькую, чистенькую, свеженькую. И сейчас пойдем вторым кругом все это пробеливать. Вот, потом уже покажу, что получится в итоге. Ребят, а пока я буду белить сарай, я хочу предложить вам посмотреть небольшой ролик, который сняла моя сестра. Помню, когда я приехала к ней в гости, сняла ее курятник, кто-то написал, что у нее большой срач и т.д. и т.п. Вот. И она сняла вам ответный ролик и вообще показала, какая у них усадьба, фазенда и что к чему, почему, так как это я не успела сделать. Вот. А многие тогда спрашивали, просили, чтобы я сняла. Вот. Так что она отсняла этот кусочек по своему участку, рассказала, что у них, где и как. И сейчас я вам его вставлю, и вы его посмотрите, пока я буду
белить. Тебе удобно, красотка? Всем привет! Мы сейчас находимся у нас на участке. Я хочу вам немножко о нем рассказать, показать. Проживаем в квартире. У нас есть квартира. А здесь пока наша дача, будущий дом. Это летняя кухня, половину мы уже разобрали. Здесь будет у нас большой двор. Стройка уже идет у нас второй год. Фундамент стоит лет 5. Мы вывели уже первый этаж. Будет также второй. Здесь у нас гараж. В гараже я вам сразу хочу сказать, что порядка в принципе быть и не должно, так как это сейчас у нас дача, склад и всему тому подобное. У меня здесь даже есть мини-кухня, есть раковина, есть комната отдыха, где мы отдыхаем, когда остаемся здесь. Душевая стоит. Здесь в соседней двери у нас будет баня. Я надеюсь, что мы к Новому году ее построим. Сейчас мы с вами отправимся к моим бедным курочкам несчастным. У нас здесь, значит, беседка, летний душ, уличный туалет, сарай из кирпича. Здесь живут мои курочки. Курочек сарай это временный, непостоянный. Здесь они гуляют летом. Зимой они жили в том году у нас в летней кухне, которую мы сейчас разбираем. Так что не надо им сочувствовать. На следующий год у них будет свой собственный сарай из камня, который мы будем сами строить. Строительством у меня занимается муж и свекор. Здесь также будет забор отгораживать огород от двора. Этот сарай уберется. Здесь будет половина детской площадки. Вот до кирпичного примерно сарая. Там будет половина у меня цветник. Буду пересаживать свои розы. Огород, который я начинаю потихоньку убирать. То, что еще зелень есть. Зелень оставила. Она растет. Пусть растет. Эта половина у нас засажена картошкой. Мы ее еще не выкопали. Вот это камень на будущий сарай для кур, который будет находиться вот в том уголочке. И я вам хочу сказать, что Москва строилась не с первого раза. У меня муж работает также командировками. На КАМАЗах он работает. Вахтами. Без него дела во дворе продвигаться не могут. Также у меня есть 2 деток. Я занимаюсь и огородом, двором, также и в квартире. То есть убраться и там надо. Иногда, даже когда муж здесь занимается своими делами, я приезжаю, готовлю кушать ему еще и здесь. Вот. И хотела сказать самым умным людям, которые вот постоянно пишут, с какого-то одного фрагмента делают вот такие выводы, что вот тут срач, пипец, вообще бомжатник, фу, кака. Я хочу попросить вас прислать свои личные фото ваших жилищных условий. Мне было хотелось очень посмотреть, как живете вы, чем вы отличаетесь от нас, простых смертных. Как вот, чё, почему, в чем разница? Всем спасибо, всем пока. Так, ну вот и все. Закончили второй слой. Уже что-то
где-то лучше намного, даже несмотря на то, что оно еще сейчас все мокрое, оно уже все более белое. Вот. Единственное, очень сложно щетка вот эти залазить, попадать не особо получается. Ну, а так уже мне намного больше нравится. Уже беленько, чистенько, свеженько и дезинфицировано. В общем, как-то так. Вот это вот сейчас хочу этот веником взять, размести немножко по полу всю звездку. В общем, начала я сегодня убирать в дворе. Ай, такое все крупное пособирала. И уже граблями сейчас, видите, собираю эти ветки, палки, кучи, все прочее. Вот. Но пришлось оставить все это дело. Сейчас грабли заберу. Мы с Динькой начали уже всех кормить. Он сейчас там кашу поросятам разбавляет. Начали уже всех кормить, потому что у нас очень сильно затянуло небо. И сейчас прям что-то сейчас шандарахнет на сегодня. Так по погоде, смотри, вроде дождей не передают, но видно, что будет. И плюс у меня сейчас Алиса прислала на то, что сейчас будет дождик. Хоть и в Яндексе не показывает дождя у нас. В общем, вот такие вот делишечки. Все, сейчас идем, всех докармливаем, допаиваем, управляемся, закрываем. Пойдем еще укроем сено, закроем, накроем, чтобы намокло, ничего не случилось. И извините за такой короткий ролик. На сегодня буду прощаться с вами. Вот, буду сегодня прощаться уже с вами. Так как пойду уже управляться домой. В общем, как-то так. Ладно, ребят, всем огромное спасибо за просмотр. Спасибо, что вы с нами. Всем всего самого наилучшего. Всем пока-пока.